Я Галина из Краснодарского края. Примите свидетельство моего очередного исцеления. В эфире от 31 марта 2024 года я заказала молитву против удушливого кашля. Таблетки и уколы в течение недели ничего не дали. Молитва Борислава сработала моментально. Удушливый кашель прекратился сразу. Наконец-то я спала спокойно всю ночь. А утром началось мощное отхождение мокроты, как и было приказано в молитве. Я полностью освободилась от этой заразы. Слава нашему Господу Иисусу Христу и Святому Духу. Аминь.